Вітаю вас на парламентському телеканалі Рада. Це проект власний погляд. І ми будемо говорити про відповідальність за різні злочини в інтернеті. Є з нашої студії експерт it сфери Олексій Дружинін. Вітає вас. Отже, в інтернеті власне дуже багато порушень, і е, наші урядовці вже починають таким чином на законодавчому рівні боротися. Зареєстровано в Верховній Раді законопроект. Він опрацьовується який. Е, в якому прописано кримінальну відповідальність за СПАМ, зокрема. Наскільки у нас серйозна ситуація саме зі спамом, і mm. наскільки цей закон, в майбутньому, якщо його ухвалять, дійсно допоможе якось боротися? Ну, слід відмітити, що цей законопроект номер 9575 був зареєстрований вже в прошлом году. Просто в неділі пройшла новина, що Верховна Рада наступного САЗИВА буде Відповідальність за СПАМ. в украинском законодательстве называется несанкционированная массовая рассылка. Была и до этого, просто этот законопроект не вводил ответственность, а уточнил, скажем так, решил одну количество в законодательстве. До этого, согласно документам о телекоммуникационных регулирующих области телекоммуникационных связей, массовые рассылки запрещены в принципе, а в уголовном кодексе была ответственность только за массовые рассылки, причиняющие вред. В, этот, в этих правках, которые подается в этом законопроекте, просто говорится, что не то, э, добавляется статья, что массовая ответственность именно за массовую рассылку, которая не причинила вред в том числе. Фактически просто э, исправляется коллизия правовая и расширяется область правовой ответственности граждан. Ну, власне, э, дуже часто приходят на почту э, різні там рекламные такие листы. Как их взагалі відсіяти, возможно? Ну, вообще, я противник э, именно закона, который регулирует запрет массовых рассылок в принципе. Почему? А на... Где-то что непонятно, что такое массовая рассылка. Начнем с того, что непонятно число. То есть 10 писем, от посланных друзьям, о том, что у меня будет день рождения, это массовая рассылка или не массовая. В Америке, например, есть вот такое правило: называется Согласно путин. Если к вам пришла массовая рассылка и вы нажали кнопку отказаться, то это не правонарушение. Если вам она пришла повторно, то это правонарушение. Угу. У нас в Украине строже законодательство в плане, в принципе, любая массовая рассылка запрещена. Единственное, что, если обговорить об этом законопроекте, что он себе представляет? Он довольно хорошо написан, особенно грамотно написана к нему пояснительная записка. Опять-таки, там сравнится американский и украинский опыт, сравнится судебная практика. Единственное, что эти правонарушения, они редко используются в судебной практике. Такого типа информационной. Особенно есть правонарушение номер, статья в Головном кодексе 363.1. Это массовая рассылка, которая причинила вред. То є, з грубо програми занесені з спам-розсилки. Це віруси, да? да. uh -huh. так? Віруси, так от ні одного случая согласно аналітики Верховного суда нашого. Тобто просто люди і компанії не подають з э, э, ними такого случається э, заявлення стоїть про охрані органи. Виходить, що в кожного громадянина, який отримує якісь віруси, може абсолютно спокійно подати в суд. Але як тоді знайти цього зловмисника, хто надіслав вірус? Дело в том, что все такие правонарушения, за исключением вреда массового, там, допустим, причиненного банковской системе и так далее, это малозначительные правонарушения. Как правило, мировая практика гласит, что их милиция или другие правоохранительные органы расследуют в последнюю очередь. Грубо говоря, нужно привести правонарушителя за руку. Сказать, mm -hmm. что вот, он мне прислал спам, пожалуйста, там, наложите на него штраф. Наприклад, в вот, мене був случай в Германії, меня украли ноутбук, и поліція теж не розслідувала. Для них це мілка кража. Поліцейські так і сказали, що прийти приступні, как то мы его посадим, А, а цей закон, який зараз, законопроект, що опрацьовується Верховною Радою, там передбачено якісь певні моменти, коли почнуть розслідувати, які повинні бути умови. Ні, законопроект розширяє. и уточняя, он, как сказать, что в нем положительное, это то, что он ввел понятие ущерб, принесенный по неосторожности. Если до этого статьи предусматривали просто ущерб, принесенный компьютерным системам или кражей информации, то там еще раз они делятся на два. С умыслом без умысла, грубо говоря. И без умысла меньше степень наказания. Плюс еще он редуцировал некоторые понять другие статьи связанные с разглашением медицинской тайны, тайны установления и других та, военной тайны и теперь это не просто статьи о компьютерных преступлениях, это статьи о преступлениях в сфере информационной деятельности, uh -huh. то есть грубо говоря, уточнение некоторые моменты, обобщение, обобщение идет не только на компьютеры, но вообще информацию, в принципе, например, там есть статьи о препятствии доступа к информации то есть именно в этом плане закон, я считаю, имеет положительную черту, но у него есть и негативные стороны. Даже чтобы их понять, нужно понять вообще, что, какое событие представляет из себя этот закон. Да, разъясни, пожалуйста. Я считаю, что это событие появления в Украине так, называемой компьютерной бюрократии. А в чем это проявляется? В том, что стали в том, что она либо была, либо стала, и вдруг она стала замечаемо СМИ и регламентным комитетом Верховной Рады, либо она появилась только недавно, в том, что количество законов, касающихся IT, вдруг стало резко расти. И количество их рассмотрений. Это связано с тем, как я уже говорил, в Украине выросла, из ничего появилась 10 лет компьютерная индустрия, соответственно, появились лоббисты. Это, я могу две группы назвать. Это группа в Кабмине, так называемая рабочая группа Тегибка. И Владимир Семеноженко и его э, управление по информатизации и компьютеризации. Появились чиновники, они, в принципе, помогают эти бизнесу, например, они предложили закон о льготах, э, но также, как вы понимаете, если чиновники появились, они будут что-то писать. Э, в принципе этот закон никто не санкционировал, но это уже их, так скажем, личное творчество. Uh -huh. А для айтишников это как-то помогает, такие законопроекты, законы? Или в принципе они никак не вплывают на деятельность? Я считаю, что они никак не вплывают. Мало того, что э, следует понимать, что для бедных стран на Украине, у нас такие доходы среднего населения низкие, слишком большое количество законов, тем более, которые не используются, э, несут с собой некий вред. Я в том, что закон это не просто право, или какое-то задекларированное положение это э, средство на его исполнение, на администрирование. Хотя юристу надо элементарно заплатить деньги, чтобы он прочитал новую редакцию. И поэтому, если у нас будут слишком подробные законы, которые учитывают все какие-то как бы, э, случаи, даже делая более справедливым, ну, как в случае с э, ответственностью по неосторожности, которых не было до этого, uh -huh. это хуже будет, если они будут редко используемы. А в законе, опять-таки, перешли нормы, они не были удалены, которые вообще ни разу не используются на практике. То есть, фактически, что может быть? Закон дает право подать на любого спамера э, правоохранительные органы. Представьте, что один сосед пришел в милицию, написал заявление на соседа, что он спамер. Второй, третий, десятый. И просто милиция не смогла обработать заявление о краже. Потому что ее заспамили заявлением о спаме. То есть заявление о спаме является спамом по сути. Ну, это вообще такая абсурдная ситуация возникает. А как можно тогда выяснить и довести, что действительно этот сосед спамер? Ну, какие такие технологии, вот вы, фахивец, можете нам рассказать? Я вам скажу, что есть э, лицензированные эксперты, э, которые в этом плане могут оказать экспертизу, но она очень дорогая, там порядка 10 тысяч гривен. Чи сможет милиция за, как вы говорите, высокую такую сумму, цену расследовать такие порушения? Да, вы очень хорошо подняли тему. Процедуры нет, э, и, грубо говоря, примет ли у вас... Э, Міліція, дискету з письмом, як поки стоїть під Ну давайте послухаємо ще запитання від глядача, теж цікавляться порушеннями в it сфері. Доброго дня. У мене запитання до айтішника, до програміста, комп'ютерщика. Скажіть, а от я почув нещодавно, що нас за розсилку спаму пропонують саджати в в'язницю. От якщо дивиться в Європу, які там закони ті в цьому плані? Дякую. Ну, в разных странах по-разному. Опять-таки, я говорил про американскую практику. Там, где все-таки письмо прислано однажды, это не является спамом. В некоторых странах вообще нет наказания за спам. В некоторых оно более суровое. Но опять-таки, хочу подчеркнуть, что наказание за спам какой-то разовый, я считаю, что не имеет смысла вводить. А наказание за целенаправленную деятельность по созданию программного сообщения, которая, допустим, рассылает спам, должно строго наказываться, причем строже, чем в данных статьях, потому что максимум можно получить три года лишней свободы. Тоже мне хочу сказать, что в Киеве несколько лет назад была накрыта группа, которая спамила всю Америку, причем она писала и вирусы, и антивирусы к ним. Грубо говоря, вам в американском пользу приходили сообщение, что у вас на один вирус, пока вы не купите этот антивирус, у вас не отстанут. Такая деятельность, и причем это бизнес был с миллионами оборотами. Такая деятельность должна наказываться серьезно. А, допустим, рассылка между чем тысячи писем, я думаю, вообще не должна наказываться. А целом, эту группу порушников нашли? Вам известны какие-то про подальшую долю их? Я знаю несколько человек, которые работали, они сказали, что нам очень повезло, что мы уволились там за полгода, потому что те программисты, которые остались работать, до сих пор ходят на допросы. Их нашли американские службы, или наши? Американские. Американские по требованию американских служб произошел, собственно говоря, арест. Ну от Українці э, спамили в Америці. У нас э, чиїх зловмисників більше? Все таки наших українських чи закордонних? Ну, примірно, як, э, я думаю, процентне стати, як в інших странах. Дізна, що спам взагалі в мірі много. 80% в інтернеті – це спам сам, сам по собі. Угу. От в Росії ще ввели чорний список на сайти. Як там це все діє процедура? І наскільки в нас можливо так само закривати сайти? які… за определенными критериями не подходят под закон? Ну, закрыть можно интернет вообще, это распределенная система без проверки доступа. Закрыть только можно то, что физически находится на территории страны. В России именно, скажем так, черный список ввели доменов, которые администрируются в самой России, которые провайдера которых можно контролировать. Но вообще я вам скажу, что контролирование интернета часто со стороны государства. Это выглядит как попытка лилипутов э, напасть на Гулливера, грубо говоря. Э, потому что интернет большой, огромный, и в нем есть много способов э, как сказать, отразить любую атаку. Э, вот в случае с Лукмор, в принципе, э, это серьезная новость, что его закрыли. Э, но, тем не менее, они переехали в Китай просто э, тут же ночь э, после закрытия. Опять-таки, Uh, из этого сделали большую новость, и я думаю, государство оказалось не в очень хорошем свете на данном случае, потому что сервис просто реинкарнировался моментально. Uh -huh. А вот uh, сервер, который находится в определенной стране, он приносит в этой стране прибуток, или нет? Ну, соответственно, все зависит от того, у кого он стоит. Если это организация, то лицо технологии, естественно, за... С, того, с той прибыли, которую получает за хостинг. Uh -huh. и... Но, безусловно, бюджет не получает большие прибыли именно из того того, находится сервер в стране или нет. Вот в Украине, например. Uh, ну вообще, понимаете, телекоммуникационные технологии, они, в чем их преимущество за последние 20 лет? Они удешевились очень сильно. Они были очень когда-то бешено дорогие, а потом мир стал глобальным, и телекоммуникации, и серверы, интернет-серверы подешевели. Соответственно, большой прибыли здесь нет в принципе, и налогов тоже. Большая прибыль есть там, где технологичность, скажем так, технологии следующего поколения присутствуют. С серверами это технология, которая дешевая. И, соответственно, именно в этом плане большого дохода в том числе нет. Ну, и на самом кинец, вот мы говорили про ответственность за порушение в интернете, а чему же сам користувач просто захиститься от этих порушений каким-то чином? Да, безусловно, самый простой способ, а, скажем так, простые вещи спасать жизнь. покупайте антивирус. Вот я иногда поражаюсь некоторых людей, которые пользуются клиентбанком, проводят через небольшие суммы и не могут 150 гривен, 200 гривен в год потратить на лицензию для антивируса. Потери, которые может нести вирус, будут просто в разы больше. Но антивирусная программа – это панацея, или как? Чи есть еще какие-то, возможно, засоби защиты от вирусов и других? Нет, ну популярные антивирусы удовлетворяют. Ну, они действительно защищают, потому что вирусы появляются каждый дня нові. Как правило, да. Если знаете, есть такой метод, индейца Джо называется. Есть такой анекдот, как бы, почему индейец Джо бегает по прериям, а никто не может его поймать, потому что просто его никто не ловит. Если у вас есть антивирус, который от наиболее распространенных вирусов спасает, и вас никто не хочет, намеренно взломать, как правило, с вашей информацией ничего не случится. Mm -hmm. Я вам дякую за то, что разъяснили и і... Аспекти нового законопроекту і як захиститися від порушень, нагадаю, гостем студії був експерт ті сфери Олексій Дружинін. Залишайтеся з нами, адже ми робимо політику зрозумілою.